Засновниці бренду Have вважають, що головне у бізнесі довіра до партнера. Ізначальна ідея а, появилась просто какой-то свой бізнес. хотелось чем то займатися. Своим, интересным, чтобы приятно было ходить на работу и не работать на кого-то. Все начиналось с небольшого магазина, с маленькой коллекции, в 200 километрах от Киева, в городе Бердичеве. В маленьких городах обычно, вот девочки, которые там модненькие, которые там стараются что-то там выбрать интересное, очень тяжело что-то купить, потому что бренды и так далее, они не доезжают в маленькие города. Поэтому все всегда ездят там, в города побольше на шопинг. Вот. И у нас с вами была идея, что зачем вам ехать куда-то, вот, давайте мы вам все привезем, вот будет в нашем городе, можно будет красиво одеться, не нужно будет никуда ехать. Сейчас у нас как бы пока один шоурум в Киеве. Мы бы хотели еще открыть как минимум один в Киеве, потому что Киев большой город, и многим, может быть, там слева берега, к нам направо и долго неудобно добираться. Вот. Мы хотим, чтобы нашим покупателям было максимально комфортно. Также мы благодаря интернет-магазину продаем вещи по всей Украине. Если бы все наши мысли сразу же могли реализоваться, то, наверное, мы бы уже были везде, даже не только в Украине. Начиналось все самоучки в плане того, что мы просто во всем разбирались. И на самом деле хорошо и правильно это организовать в себе хорошую команду. То есть у нас есть закройщик, там, технолог, который разрабатывает и нам не обязательно э, быть по профессии и уметь там шить. Это наша главная э, портная, которая вс... закройщик mm -hmm. наш главный, вот, она нас понимает, поэтому мы прекрасно объясняем всю коллекцию схематически и плюс с объяснениями. Mm -hmm. А вот здесь вот такая планочка, вот здесь вот рукавчик точной и все хорошо получается. Mm -hmm. Наш must-have – это было наше хобби. Свободное от работы время. То есть работаешь на работе весь день. У нас были там в пятницу вечером, мы ехали в Бердичев. Там мы проводили все свои выходные, отдыхали, так сказать, отдохнувшие, приезжали в Киев обратно на наши стационарные работы. Вот. Мы иногда готовы были съесть друг друга, окружающих, потому что ну, такая накопленная усталость. Ну, у нас абсолютно не было ни на что времени, мы там не виделись с друзьями, мы вообще забыли, что такое куда-то ходить потому что у нас был наш мастхэв основная наша цель ну мы просто наверное так как ну, как бы два фанатика своего дела сошлись и в этом в этом наверное как бы плюс мы с Настей очень длительный период работали на своих работах то есть мы с ней работали два года стационарно на работах потом решили что как бы мастхэву надо развиваться и нашего занятия нашего хобби выходного дня уже не хватает поэтому решили что мастхэв двой их не вытянет, mm -hmm. <laughs> не сможет содержать, поэтому сначала уволилась я со своей работы, я была журналистом, через два года и потом только через год, то есть когда мастхэву там не было почти трех лет, уволилась Настя. Ну я да, я у меня вот скоро будет год, как я уволилась. Вот, mm -hmm. счастье <с> к трем годам началась выравниваться э, ситуация хоть как-то то есть мы хотя бы перестали во-первых э, перестали вкладывать наши заработные платы потому что длительный период времени несмотря на то что как бы не, мы не зарабатывали на своих работах много но мы постоянно пытались что-то вкладывать если не могли вкладывать то выносили из дому например там ноутбуки какие-то если бы у нас была цель заработать деньги э, то может быть оно бы приносила нам раньше деньги, да, но так как мы вот появилось на что-то, мы за эти деньги сразу же купили машинку, вот, появилось там, мы заказали там рулон ткани, появились деньги, мы там купили раскроечный стол, все-все-все, то есть может быть как-то что-то и и были какие-то, но мы сразу же это все вкладывали, поэтому на себе мы не ощущали, что мы зарабатываем. Э -э, многие просчитывают там каждые э -э, на полгода вперед какие-то риски, у нас ничего такого не было. Вот мы с Настей так решили, что нам надо открыться быстренько вот с момента принятия решения до момента открытия магазина у нас прошел ну наверное месяц это максимум ну, можете себе представить какой бизнес-план можно было себе написать причем в вечернее время отдельное после работы нам повезло что мы смогли одолжить у родителей причем это по нашему бизнес-плану была ну, как бы нормальная сумма для открытия там на первые две недели, но это не такая большая сумма была, чтобы прогореть и, и забыть. То есть родители изначально не особо верили, поэтому они так как бы выделили и сказали, ну хорошо, поиграйтесь. Ну, мы, знаете как, мы когда просчитывали, мы понимали, что у нас есть же своя, своя работа и своя зарплата. То есть мы думали, что мы, если вдруг не пойдет, мы эти деньги сможем отдать со своих зарплат. То есть чуть попозже чуть, родителям. Чуть попозже, да. Ну, то есть мы специально сокращали все все расходы, которые могли быть. У нас все вместе вышло, вот первоначально у нас было 4000 долларов. Ну, еще тогда был курс получше, но все равно это было значительно, но минимум для открытия. То есть у нас не было там фейерверков на открытии, никто не пел. Ну, плюс надо делать скидку, что этих денег это охватило на аренду магазина в Бердичеве маленького магазина, где аренда в среднем, ну не знаю, в 10 раз меньше, чем чем в Киеве. И плюс на закупку мебели и на минимальную такую минимальную коллекцию, которую мы пошили на э, небольшом э, на небольшом производстве не нашим собственным. А наше собственное производство появилось э, где-то через полтора года. Изначально как бы у нас был один рынок сбыта, это небольшой город Бердичев. Там мы были не особо популярны, и там мы прогадали чуть-чуть по вкусовым Ценностям и качеством э, людей, потому что у нас такая была обычная, casual. скромная, casual, то есть не было ни поеток ни страст, ничего яркого, броского. А как оказалось, э, там ну, такое тогда, вот тогда именно. Хотелось, любят. Да, тогда хотелось всем более нарядного, и наши вещи казались простыми. Но мы слышали разные отзывы. Были отзывы, когда приходили, говорили, что да, классно, молодежно, там все. А было, что приходили, говорили, ну это очень скромно. Вот. Ну и поэтому, может быть. Все вещи, которые мы с Настей придумываем и производим, мы все. Э, абсолютно их носим. А у нас в Украине много чего нету. Ну, если поехать куда-то за границу, вот мы с Аней там, когда учились параллельно, мы ездили в Америку на лето, там так много всего у нас еще очень многого нету. Ну, то есть, как бы идей черпать, ну, пожалуйста, там открывайте что угодно, просто сложность в другом. Сложность в том, во-первых, как отреагируют там все я не знаю, какие-то госслужбы, которые, по идее, должны помогать, но у них же другие цели, да? либо там какие-то еще определенные сложности, там, но вот как мы встречались, много раз мы понимали, почему наша экономика находится в такой не очень хорошей ситуации. Потому что многие не хотят что-то делать, не хотят что-то думать, нужно уговаривать. Нужно вот как мы там поначалу, например, у нас не было своего цеха, да, мы давали на аутсорс, то есть раздавали там работу в какие-то маленькие цеха. Люди не понимали, что такое четкие сроки, что такое четко поставленное задание. Что если ты принял работу пошить, ты обязан это пошить. Они как бы такие все вот расслабленные, ну и вот это, наверное, минус. Очень бы хотелось покупать в Украине и только вот мы э, продолжаем искать, то есть верить, это в... Не... <laughs> верить в это, потому что мощности у нас реально остались. И после э, там, распада даже Советского Союза, то есть у нас стоят целые промышленные какие-то заводы, которые не загружены вообще, то есть пустые цеха. На самом деле там можно было спокойно производить. Э, ткань. Вот как сейчас мы там находим какое-то производство, да, они говорят, а мы шьем спецодежду или мы шьем а, максимум это постельное белье. Хотя могли бы спокойно производить ткань и было бы все хорошо. Но наверное спроса нету. Ты иногда попадаешь на какое-то советское такое на фабрику на какую-то советскую попадаешь? А, потому что там реально осталось а, все советское, самая главное, мента, ментальность людей, то есть не, не особо хотят работать. И ты уговариваешь, ну, пожалуйста, отправьте нам ваши образцы, ну, я вас очень прошу, ну, а давайте отправьте. А еще потом через неделю звонишь, хотя отправить по какой-то, через какую-то службу доставки, это занимает, как бы, вот сегодня ты отправил, завтра мы получили. Но никто этого не делает. Мы получаем заказ у нас на сайте, формируем нашу заявочку и берем платье на складе, упаковываем его в пакет и при необходимости кладем туда карточку дисконтную. А мы предлагаем курьерскую доставочку, либо же примерить изделие у нас в шоу-роме. Курьерская доставочка, возможно, по Киеву, так и в другие страны присылаем я лично прозванивала очень много каких-то таких вот, которые я надеялась, что нам сделают ткань предприятий. Мне нужно было прозвонить там 100 людей на 100 разных телефонов, чтобы звониться к какому-то определенному человеку, который вроде бы как может быть нам заинтересован что-то продать. Но она не хочет. Она делает вид, что Блин, кто вы такие, что вы хотите? Не хотели э, люди работать, когда мы передавали э, наши заказы на другие небольшие производства. И вот это вот нас э, хорошо так простимулировало, такой пин пинок. На самом деле интернет это хорошая такая штука. Э, нас можно найти э, везде. Единственное, что сейчас в перспективе мы занимаемся переводом сайта, будем заниматься переводом сайта на английский язык это облегчит для людей как бы возможность заказа и мы прорабатываем конечно же возможность доставки за границу то есть этот вопрос у нас такой как бы главный Открыть. на будущее и да. открыт в бизнесе прежде всего это доверие даже если мы иногда ссоримся по каким-то мелочам, у нас есть железное доверие друг к другу. Вот если что-то ты придумал, надо делать уже здесь, сейчас и буквально максимум как бы завтра. Потому что у нас с Настей все наши идеи – это на вчера. Не всем это нравится. Все с этим спорят, но как бы но на вчера. Так, да, да.